Я хочу обратиться ко всем, кто здесь находится. Здесь находятся провокаторы, которые хотят человеческой крови. Они хотят, чтобы рвалась кровь. Там президента нету. Там ничего нету. Я прошу вас, мы, мы сделаем для того, все для того, чтобы президента не было. На Майдане мы блокируем мы кабинет министров. Мы не дадим возможности работать. Мы будем делать все, чтобы не пошли в отставку. Нам не нужно охранять. Не поддавайтесь на колокации. Мы везде доставили до вас. Мы везде доставили до Мы везде доставили до вас. Мы стоим в своем. А я тво ⁇ стою. Мы стоим в своем. Ты к ней. И ты стоновился, блядь, ты сейчас туда рассказываешь.